Всем добрый день, всех рад, рад видеть хорошее настроение в преддверии начала нового чемпионата. Я думаю, что хотя перерыв и небольшой был между прошлым и вот будущим чемпионатом, но все все равно заждались уже футбола и от этого как-то приятно на душе и радостно. Я в принципе, много говорить не буду. Я думаю, что лучше главный тренер, спортивный директор скажут о подготовке, какую, какая была в команде проведена. Я хочу сказать лишь то, что вот по истечении четырехлетнего периода или там три с половиной года впервые. В, у нас в команде эм, ну вот, межсезонье летнее получилось такое, наверное, как оно должно быть на самом деле. То есть не, не было каких-то сумасшедших э, уходов футболистов э, из команды, точно таких же больших, огромных приходов э, новых, э, новых сил, новых игроков э, мы. Э, самое главное, что нам удалось это сохранить костяк команды и ну, мне мне безусловно приятно это осознавать, что в новый сезон мы входим с теми же хорошими силами и энергией, с которыми мы заканчивали прошлый чемпионат. ну а время и игры в следующем чемпионате, безусловно, расставят все по своим местам, правильно было сделано, неправильно, то есть время рассудит. Поэтому вот такое короткое вступительное слово, ну а дальше, дальше давайте двигаться. Всем добрый день. Как уже сказал Максим Станиславович, что период был очень короткий между прошедшими чемпионатами, которые будет. Но я хотел бы в первую очередь со словами благодарности от всего коллектива, от всего тренерского штаба, администрации, от футболистов поблагодарить Максима Станиславовича о том, что у нас была прекрасная возможность провести учебно-тренировочный сбор, полноценный учебно-тренировочный сбор на выезде в городе Никополе где нам были созданы все условия для работы и поблагодарить за то что вы видите сейчас наше пускай небольшое но это пополнение действительно это люди которых мы хотели за которыми мы следили и на сегодняшний день вы их видите перед нами касательно сбора значит мы все запланированное на этом сборе выполнили в полном объеме. Провели 7 контрольных игр, 6 из которых мы выиграли, ну, останавливаться на них не буду. Вы, ну, все в принципе результаты, вы их знаете. Вот, поэтому самое главное мы сохранили тот костяк, который у нас есть. Те ребята, которыми мы работали в весенней части показывали достаточно качественную игру и в принципе результат, который добились в весенней части чемпионата. То есть первое место мы заняли по итогу в весенней части, то есть он говорит сам за себя. Вот. В целом мы уверены в том, что к новому чемпионату мы готовы, который начнется 26 числа. Просим всех болельщиков, чтобы пришли, нас поддержали, поверили в нас, как вы это делали весной, то есть мы постараемся сделать все возможное для того, чтобы оправдать те надежды, которые на нас возлагают, и показать игру и результат уже в новом чемпионате. Я чуть коснусь таких некоторых моментов, которые, что клуб, как двигается дальше, как мы развиваемся. Значит, на сегодняшний день как бы некоторые компромиссы нашлись с определенными командами, такими как Ингулец, Петрова, ВРС, ровно. Вот. Мы вплотную сотрудничаем. Для чего? Есть определенные моменты у нашей молодежи, где-то есть нехватка, мы сами понимаем, тренерский штаб понимает, есть нехватка игровой практики. Сегодня такие футболисты, как Кривошеев Егор, подписан контракт и отдан в аренду в Ингулец Петрова. Такой футболист, как Рыбалка, вчера тоже подписан контракт, отдан в аренду в Верес Ровно. Также благодаря Максиму Станиславовичу два наших молодых футболиста, это Сидельник Максим и Кушнярев Андрей, находятся в Бельгии в зарубежной поездке. Это просмотровый сбор. Их там ряд футболистов повезли с Украины, лучших с Украины показать, как бы наших футболистов за границу может быть с дальнейшим трудоустройством. Вот в таком направлении как бы клуб двигается вперед. Я надеюсь, что эту тенденцию мы будем развивать и дальше. Ну, по спортивной части как бы, если там интересует, кто у нас один человек, да, покинул мы разорвали контракт, это бочку Роман, ну, он изъявил желание тоже мало игровой практики, а в принципе футболист опытный, и вы знаете, капитаном команды долго был здесь. Мы, согласовав с Максимом Станиславовичем, приняли решение ну, отдать все документы человеку. Сейчас он трудо... тоже помогли ему, кстати, трудоустроиться в Ниве Тернополь. Твой профессиональный контракт с футбольной командой «Зирка». Удачі роботи. Деряпчинський Олександр Нападник народився 7 травня 91 року, виступав в професійних командах Буковина Чернівці, Десна, Чернігів, на професійній арені провів 54 гри, забив 6 м'ячів. Ну і останнє наше поповнення цього міжсезоння. Найдосвідченіший футболіст Ярема Каваців, який виступав. за Запорожский Металлург, футбольный клуб Львов, Донецкий Металлург и, в последнее время, за Чернігівську Десну. Перед прошлым сезоном, когда мы проводили, мы громко озвучивали и заявляли о том, что да, мы хотим и ставим такую цель пробиться в Премьер-лигу, но не все зависит от наших желаний. Я скажу таким образом, что команда настроена по боевому, и есть, наверное, такое хорошее, хорошее выражение, что наша основная задача ⁇ это побеждать в каждом матче. Наверное, вот это и есть основная задача. А там по ходу сезона уже будем смотреть, получается у нас это или не получается. Скачура, Саша, в принципе, набирает уже достаточно кондиции. То есть на э, учебно-тренировочных сборах он в трех играх уже принимал участие. То есть 30-45 минут он уже выходил, играл. То есть, да, ему сложно, тяжело. То есть большая пауза была именно, ну то есть восстановление. Но Саша работает два раза больше, чем работает вся команда. То есть надеемся, что в ближайшее время мы его увидим на футбольном поле и он порадует наших болельщиков. Ну, и я хотел, бы, я хотел бы добавить немножко, что э, все-таки это человеческая жизнь, человеческое здоровье. Поэтому вот э, перед его этой последней травмой, вы знаете, тоже была травма и достаточно длительная, может быть, не такая, как сейчас. Но вот у него было тогда желание побыстрее выйти на поле. И, наверное, он там до конца не до конца все-таки травму не залечил. И поэтому вы тоже помните, что он сыграл буквально там одну или две, или три игры сыграл. Ну, то есть очень мало поиграл, и случилась очередная травма. Травм. Поэтому надо дать человеку восстановиться и для того чтобы то есть у него далеко не закат его карьеры на сегодняшний момент и, и рано говорить о том чтобы он заканчивал там с футболом он спокойно может играть еще там ну как минимум лет 5 наверное может играть вообще без проблем и в первой и в премьер лиге поэтому тут просто надо надо нам с вами тоже его желание не подстегивать выйти и побыстрее начать играть пусть человек сначала все это залечит и эта травма уйдет а потом безусловно вы же знаете что он он боец и будет доказывать это звание, будет доказывать на поле. Но вот надо дать возможность все-таки, чтобы все правильно у человека восстановилось. Мы разговаривали, сегодня он лег в военный госпиталь города Киева на операцию в области паховых колец. Завтра будет в первой половине дня операция. Я завтра буду в Киеве на заявке и я буду у него в госпитале. Узнаете, как, как все там прошло. Да, приблизительно время реабилитации после такой операции до месяца. То есть 3-4 недели. То есть надеемся, что никаких осложнений не будет. И Алексей, скажем, уже там в августе месяце уже будет также на, на футбольном поле нас радовать своей игрой с забитыми мячами.